интересно. Некоторые люди так похожи на животных. Да, я с тобой согласна. Например, хамелеон. Он вечно меняется, скрывается. Как некоторые люди, например. Да. Интересно, о чем думают животные? К примеру, вот эта обезьянка. Наверное, о том, как вкусно поесть. Да, животные часто об этом думают. Интересно, а эти что думают? Эти? Да ничего они не думают. Только едят да спят. Лучше пойду себе мороженое куплю. Ты со мной? Да нет, я тебя попозже догоню. Ладно. Эй, ты. Да, ты. Сюда иди, поговорить надо. Побыстрее не можешь? Ты кто? А ты кто? Я? Ну, Даша. А я не знала, кто я. Я не знала, что это за существа, которые рядом с тобой ходят и на меня пальцем показывают. Это люди. Но большинство из них тоже не знают, кто они. Я бы хотела побыть человеком. А я бы хотела здесь поплавать. Можно. Давай поменяемся. Тем, кто понимает животных, доступно больше. Вы правда этого хотите? Ну да. Эй, Сократ, опять кто-то погулять пошел? Погуляю, да вернуться, а ты жуй свою березу. Девочка, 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 с тобой все в порядке? Да. А мама твоя где? А, ну ладно. Ну что разлеглась? Вставай давай. Сейчас сестра придет. Какая сестра? Увидишь. Даша, я тебе мороженое купила. Ты что боишься? Ешь его. У тебя руки есть? Возьми. Что держишь? Дай ей. Ты что? Эй, Даша, давай на перегонки. Давай. Раз, два. Ну что, радуешься? Маленькую уступить не могла. Ты быстро бегаешь. Ты же на физкультуре последний. А я еще не так бегала. Ничего себе. Где это я? Люди куда-то едут. А что это? Мамочки. Мед, мой любимый. Да что, Даша, у тебя же аллергия на мед. Пойдем, пойдем отсюда, скажи. Началось, тут все и закончится. Тебе достаточно? Тогда в путь.
Да? Может, на замороженное пойдем? Нет, не надо. Эй, Сократ, они вернулись. Они всегда возвращаются. А ты жуй свою березу. Люди, если очень захотят, могут понимать животных. Только не надо становиться ими. Фу, натерпелась. Медведям быть лучше. Больше никогда не буду убегать от мамы. Наш зоопарковый медведь, он очень любит громко петь, он очень любит тут сидеть. Наш зоопарковый медведь, он очень любит много есть, он очень любит крепко спать, он очень любит бегать здесь. Наш зоопарковый медведь, попробуй с нами вдруг запеть, давай-ка вместе будем петь мы эту песню прямо здесь. Наш зоопарковый медведь.